Зададимся вопросом, почему так быстро британец Джеймс Замбьелла достиг вершин? Ответ прост – все дело в музыке и представлении. Джеймс легко оперирует брейк-битом, плавно переходя в дип-хаус. Мелодичный, с постоянно меняющимся ритмом композиции окружает слушателя, заряжая его мощным грувом, который заставляет танцевать до потери сил. В этом мы могли убедиться 13 ноября, попав на грандиозное светомузыкальное шоу. Самое главное, что мне нравится сегодня, это тот факт, что это отличается от того, что было до сих пор. И это уже хорошо, потому что это открывает новые грани Кишиневу. Забиела диджей. была э, потрясена на самом деле. Еще три года назад я был простым продавцом в магазине, подрабатывал графическим дизайнером, диджей свое время от времени. Сказать, что моя жизнь повернулась на 180 градусов, не сказать ничего, говорит Замбела, а также много другого интересного. Одним из любимых диджеев подросткового возраста могу назвать Пола Кинфольда. Что касается статуса, я ощущаю себя абсолютно простым парнем. В свободное время люблю поспать и обожаю сноуборд. А то, что я всегда улыбаюсь во время своих сетов, так это влияние толпы. Улыбка уже стала моим рефлексом. За последние десятилетия он отыграл не подающийся подсчету количество сетов, в том числе на ставших культовыми вечеринках. Обладая глубоким пониманием самой сути электронной музыки, он постоянно пытается самосовершенствовать Технически и в студии, и во время выступлений. Также вместе с Джеймсом на сцене отыграли приглашенные диджей мюша Сибирцев, Мазанов и наш диджей Максим Самбит. Мне очень понравилось. То есть, есть реакция публики, есть эмоции. И вот во время ям руки это самое самое лучшее, что может быть люди, которые счастливы. И вот это все передается тебе прямо в грудь это классно. Пользуясь случаем, не могла не поинтересоваться темой моды. И так что означает для пришедших это понятие, что будет оставаться модным вне времени. Для меня э, мод. Мода это, это то, что нравится именно себе самому. Иди есть иди тебе в этой вещи. Будь то музыка, будь то просто одежда, будь то э, обстановка какая-то. Если ты себя не чувствуешь комфортно, то это для тебя должна быть мода. Мне кажется, за последнее время появилась тенденция э, модно быть не модным. Мне кажется, Мода штука такая, которая постоянно меняется, а оригинальность остается всегда, поэтому советую всем быть оригинальными. Всегда будет модным быть добрым. Джеймса я слышала уже в третий раз. Что могу добавить от себя? Только то, что этот диджей снова меня удивил, разрушая стереотипный миф о том, что все модное, хорошо забытое старое. Ведь он must have будущего.